Вова не то жил. На народ он болт ложил. Ведь за МКАДом всю Россию он как будто разбомбил. Но его там всюду славят, любят Вову россияне. Но ни в грош его не ставят ни пиндосы, ни славяне. Правда, есть теперь надежда. Нет, не это, в Вашингтоне. Вся надежда на невежду, новосела в Белом доме. Дональд – это наш дружище, россиян так научают. А они сидят в грязище и боярку разливают. Ждет отмены санкций Вова, СССРа хочет снова, чтобы с ним считались в мире, больше прав мочить в сортире. И за это Трампа в попку целовать он будет долго, будто очень много толка под хвостом седого волка. Наш барашек и не знает, хищник просто с ним играет. «Уважаю», — говорит, а потом употребит. Сказка ложь, давней намек, добрым путинцам урок, что как только все начнется, Дональд вами подотрется.